Пожалуй, я не буду убеждать о необходимости капельного орошения, потому что все уже наслышаны об этом способе орошения. В предыдущем докладе вот, про интенсивные сады было четко сказано, что если растения выращиваются интенсивным способом сады, на полукарликах, карликовых подвоев нужно орошение. Правильно, у вас в таблице это было. А самый перспективный – это капельное это орошение. Поэтому не буду говорить много именно о преимуществах. Скажу, хочу сказать, тем более за круглым столом мы еще поговорим, наши специалисты об этом будут говорить. говорить. Хочу сказать несколько об истории компании Юхполев, чтобы было все понятно, откуда произошла компания, как она развивается. С одной стороны, это молодая компания, официально мы работаем на рынке орошения с 2007 года, но с другой стороны, это компания с опытом работы в капельном орошении с 1998 года, то есть с 11-летним опытом работы. В чем здесь парадокс? В 1998 году мне было предложено в качестве совладельца и гендиректора организовать в России представительство компании Ай, Айкака, дилера компании Пластер Израиль. Что и было успешно сделано. Вот, с 1998 года мы начали работать. В 1999 году делали проекты в Теплицах. В 2000, в 2000 году сделали первый пилотный проект в саде Гиганти, капе нарушения в интенсивном саде на площади 83 гектара. Это был первый проект по нарушений в России. Значит, на протяжении 2000-2007 год благодаря упорному труду команды профессионалов было сделано порядка 2500 гектаров садов нарушений в различных уголках России. Вот, то есть мы по праву занимали, безусловно, положение лидеров в этой отрасли. Значит, в 2007 году было принято решение организовать компанию UPALI, и куда пришло порядка 70% персонала профессиональных из компании LitGAGR. Что явилось итогом такой реорганизации? Значит, мы за 2008 год осуществили как нарушение на общей площади 700 гектаров инвестиционных садов, в основном в Краснодарском крае. По нашим, по нашим данным все остальные компоненты вместе взятые сделали все около 100 гектаров, точнее 8 гектаров садов, 100 гектаров всего садов. В 2009 году уже на данный момент заключено договоров на общей площади 280 гектаров интенсивных садов, в основном в Краснодарском крае и Волгоградской области. Ну и наши планы, несмотря на на какие кризисы, еще столько же заключить договоров, потому что, как уже еще раз было сказано, что интенсивные сады нельзя себе представить без орошения. Наше экономическое сопровождение, также мы осуществляем продвижение регуляторов роста для садоводства, продаем такие препараты, как ЭТРЛ для дружного созревания плодов и окраски, и абстормон, говоря абстрактин, аналог итальянского препарата абстармон, для укрепления полнорожки плода и предотвращения осыпания, июньского осыпания плодов и предупорщенного осыпания плодов. Эти препараты с успехом приняются в графирных садах гигант, в кошельских садах и других хозяйствах. Далее, тщательно отбираем поставщиков, оборудование и значит, работаем с производителями мирового уровня. Мы делаем таких компаний, как Пласт Израиль, производители капельных линий компенсированных, особенно плоских капельных линий компенсированных, Нитофим, Израиль, Евродрит, Греция, Дорот Рафаэль, производители гидравлической арматуры, счетчиков воды, питингов ПВХ, компания Стор Далее, Автоматика, компания Тальгиль, Израиль. Пытаемся всегда искать новые технические решения. Например, в прошлом году мы активно переходили с круглых капельных линий на плоские компенсированные капельные линии, что удешевляло проекты, снижало объем перевозки капельных линий, но в то же время сохранялась высокие устойчивость капельных линий к засорению, то есть качество проекта не страдало. Гравийные фильтры постепенно заменяем на сетчатые систематические фильтры, что приводит, опять же, это более компактные фильтры, более дешевые процентов на 20. Не нужно менять гравий каждые 2-3 года, как гравийные фильтры. Например, в Израиле уже 90% всех фильтров это сетчатые и дисковые фильтры, а не гравийные, которые привыкли у нас использовать садоводы. Внедряем автоматическую систему управления поливом, которая позволяет вам экономить деньги на операторах, то есть радиоуправлении. В этом году спланирована большая работа в стадии гигантского системе радиоуправления поливом. Постоянно обучаем как своих сотрудников, так и сотрудников наших клиентов. В этом году в январе наши инженеры стажировались на заводах в Израиле, производители капельных линий, фильтров, автоматики. Три человека стажировались. Также в прошлом году мы организовали две поездки клиентов, агрономов наших клиентов по ведущим садовым хозяйствам Польши и Западной Европы с помощью профессора Мельника Александра Васильевича, что мы очень благодарны. То есть э, отчет, подробный отчет об этих байсах вы можете посмотреть на нашем сайте и в а, И самое главное, как и все люди, которые много работают, мы иногда ошибаемся, но мы всегда стараемся исправ исправиться, чтобы клиенты в конце концов были довольны и хотели с нами сотрудничать дальше. Поэтому наша стратегия это взаимовыгодное, долгосрочное сотрудничество. Мне лично только 35 лет, нашим сотрудникам, они также все молоды, около 30, до пенсии еще очень далеко, поэтому направление деятельности мы не собираемся, нам еще работать и работать с вами.